Всем привет, ребят, с вами Женя, и сегодня я знаю, что ролики давно не выходили на моем канале, и сегодня я решил это исправить. Смотрите, мы сейчас будем проходить, такую игру, играть в такую игру, где, в общем, нужно просто летать и что-то делать. То есть научитесь летать. Ну и я уже, видимо, сел, у меня терпения совсем нету, взял самый обычный самолет, и нам нужно, видимо, полететь, как я понял. Нам нужно аккуратненько взлетать, если это можно назвать аккуратненьким. Или если это можно назвать аккуратно, то да. Сегодня моя задача это лишь... Сегодня моя задача это, смотрите, это просто научиться играть в эту игру и научиться садиться в этой игре. Тогда, мне кажется, будет нормально. И вот смотрите, мне интересно, что произойдет, если я, упаду и не смогу сравновесить. Господи, что происходит? Видимо, ничто пока что. Нет, все еще лучше умереть и восстановиться. Вот, щелкни, чтобы возродиться. Специально это. Ну, я думаю, что нам нужно уже переходить к другим самолетам. Например, к самолету пассажирскому. К пассажирскому самолету. Сейчас будет взлет у нас. Так, вы видели когда-нибудь самолет? Что происходит? Что происходит? Что, простите, произошло сейчас? Видимо, я решил немножечко по-другому выразить свои удовольствия. Потому что я записывал этот ролик. Так, ну смотрите. Куда меня разбомбили уже? Кто-то прилетел в мой корабль, уже все разбомбил. Интересно, конечно. Сейчас будем садиться, так сказать. Так, все, садимся и взлетаем. Да что ж такое-то? Ничего не получается. Ну давайте вот здесь вот есть. Здесь есть время, пока никто не заспавнился. И вот все такое. И взлетаем, просто взлетаем. Почему-то у меня не сильно получается, если честно, взлетать. На самом деле. Потому что у меня, сами видите, что происходит. Щелкните, чтобы родиться. Надеюсь, вот сейчас, как только я заспавню этот самолет. Самолет. Я смогу... Вот, все, взлетаем. Вот сразу же просто берем на взлетную полосу и полить. И поехали. Так, давайте попробуем сесть, что ли, хотя бы. Я помню, это у нас цель наша. Вот наша цель это научиться летать. Вот что. Вот это наша цель, да. Так, что же нам нужно для того, чтобы садиться? Нам нужно, видимо, еще пройти миллиард этих. Потому что вот на том острове, как я полетал, посмотрел, там нормальных посадочных полос нету. Поэтому будем разворачиваться. И лететь, и просто садиться. Давайте просто попробуем садиться. И, видимо, я что-то сделал, что у меня экстренное падение. Что происходит? У меня экстренное падение, взорвался самолет. Что мне надо? Так, давайте еще раз попробуем сделать. И тогда, видимо, мне придется приостановить запись, чтобы научиться летать. И вам потом это все на камеру записать. Но мы же знаем, что это не понадобится, все это дело. Очень на это надеемся, да, ребята? Очень на это надеемся. Здесь достаточно FPS должны быть хорошие. Так, все, давайте. Садимся. Ой, нет, не получилось сесть, ребят. Но вы меня за это поэтому не судите, потому что я играю в эту игру точно в первый раз. И ничего не знаю в этой игре. Поэтому давайте. У меня что-то ничего не получается. У меня какой-то лаги, если честно. Да блин, появились там, где нам нужно как раз садиться. Все, давайте садимся быстро, чтобы нас не подбомбили опять. То нас часто бомбят почему-то. Так, все, мы взлетели. Ура, это уже достижение.
Потому что, ну, здесь сложно сесть достаточно. Да и взлететь тоже. И взлететь, и садиться, то все. Нужно сесть. Даже не обязательно на полосу какую-нибудь. Нужно хотя бы сесть на хотя бы на что-то. У меня тоже лагает. Поэтому, если что, вы знаете, если что делать. Понимаете, почему у меня? У меня ноутбук, вы что думали? У меня нет компьютера. Вот все на этих самолетах летают, да. Вот. Разворачиваемся и летим вперед. Наша задача сесть на эту штучку. Так, подлетаем быстренько. Видимо, здесь назад попробуем. Не получилось. Ничего не получается. Ребята, прикольнее, если честно. Это что у нас? То же самое здесь? Ну-ка, видите. Прикольно достаточно эта игра. Мне нравится. Давайте попробуем еще раз полетать. Видео, скорее всего, будет таким длинным, что я даже и не знаю каким. Просто потому, что я хочу, чтобы вы насладились, как у меня все лагает. Это лишь я, Евгений Кокин. Человек, который не умеет летать. Поэтому все, у нас по курсу просто нам садиться вообще здесь недалеко. Вообще ни капельки недалеко. Ну, типа, вот прям прямая линия, не надо разворачиваться на повторный этот разворот идти. И у нас сейчас все будет хорошо, если же я умелый пилот, а не как в прошлый раз. Я вроде подучился. Уже понял физику, механику этой игры. Я очень надеюсь, что я все-таки научусь играть в эту игру, если... Давай. Аккуратно, садимся. Все. Останавливайся. Самолет, останавливайся. Будем считать, что вот все пошло успешно, потому что мне просто не успел я садиться. Ну, а на этой ноте мы заканчиваем. Всем удачи и всем пока-пока.